Тревожная новость. В петербургских магазинах нашли опасное мясо курицы. Проверку провели специалисты общественного контроля. Они купили 10 товаров в разных магазинах и от разных производителей. Итог для нас неутешительный. 8 упаковок не соответствовали требованиям безопасности. Более того, в половине образцов обнаружили патогенные микроорганизмы сальмонеллу и листерии. А это может обернуться серьезными проблемами для здоровья. О том, как выбирать мясо птицы в магазине, прямо сейчас поговорим с нашим гостем, председателем общественной организации потребителей «Общественный контроль» Всеволодом Вишневецким. Всеволод, доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. А как же вот бактерии могут оказаться в запакованной, вакуумной, стерильной, как нам кажется, продукции официальных птицефабрик? Ну, вообще проблема очень серьезная, хочу сказать. И вызвана она, в частности, тем, что в прошлом году Россия прислушалась к точке зрения Евросоюза. И так же, как и в Европе, у нас теперь запрещены антибиотики в кормах для птицы. Раньше антибиотики использовались бесконтрольно, для того, чтобы птица не болела, чтобы этого не было. Но антибиотики, они очень пагубно влияют на здоровье человека, если мы потребляем большое количество пищи с антибиотиками, да? То есть, получается, сейчас птицы болеют? То есть сейчас как бы запрещено применять антибиотики, а вот новых технологий еще не освоено нашим птицефабрикам, к сожалению. Есть технологии, они дорогостоящие, и они пока еще на них не перешли. Вот именно в этом вся и причина заключается, что, например, если в прошлом году под нашим проверкам общественного контроля мы только выявили один образец с листерией, то в этом году просто какой-то дикий всплеск. У нас 5 образцов с листерией и 2 образца с сальмонеллой, причем самых популярных и известных торговых марок. Конечно, это опасная вещь. Продукция должна немедленно изыматься из торговой сети, потому что, согласно нашим нормам российским, в 25 граммах продукта листерии быть не должно. Вот. Она там есть. То есть это грубейшее нарушение санитарных норм и правил. Так а есть уже какая-либо реакция контролирующих органов? Реакция пока промежуточная. Нам ответили из Роспотребнадзора, что в настоящий момент проводятся проверки на этих птицефабриках. Мы очень надеемся, что все-таки меры будут приняты. Конечно, нас не устроит, если это будут просто штрафы. Тут необходимо самим птицефабрикам запускать новые механизмы оздоровления своей птицы и контроля за их здоровьем и самочувствием. То есть они должны это сделать, несмотря на то, что это может быть дороговато, но антибиотики мы применять не можем, значит, необходимо применять новые добавки. Они сегодня есть, и в Петербурге они разработаны. То есть как бы наука дает производству новые средства борьбы с сальмонеллой и с листерией. Нужно просто применять эти технологии. Так а что же нам, Да, как нам потребителям, защититься? делать в ожидании того, когда это будет внедрено? Вопрос актуальный. То есть, что необходимо запомнить каждому потребителю? Необходимо подвергать мясо птицы тщательной термообработке. То есть и сальмонелла, и листерия погибает при температуре 100 градусов в течение 10 минут. То есть необходимо очень тщательно варить птицу или жарить ее на сковородке, да так, чтобы мясо птицы легко отделялось от кости, чтобы не было следов крови, да? Вот, то есть максимально степень готовности. И, конечно, после всех приготовлений необходимо с мыльным раствором промыть все доски разделочные, кухонный инвентарь, руки, чтобы, не дай бог, там, эта бактерия не попала на предметы кухонной утвари и не пошла дальше по А вот цепочке. в связи с тем, что вы сейчас в конце заметили, нужно ли мыть курицу перед тем, как готовим? Потому что вот я слышала, что разлетается огромное количество брызг при мытье, и на самом деле идет заражение всех поверхностей на кухне. Ну, смотрите, вообще как бы рекомендуется, помыть можно, конечно, да, но аккуратно, естественно, чтобы не разбрызгивать все, да, помыть можно, вот, но обязательно варить нужно курицу, значит, в 2 бульонах, скажем так, да, сначала с небольшим количеством воды, чтобы все-таки, значит, те же антибиотики, если они там есть, они вышли частично в бульон, чтобы потом слить этот бульон и уже готовить бульон на второй воде. Это обязательно требование как бы всех санитарных врачей, диетологов, специалистов. Вот тоже не нужно этим пренебрегать. Ну и прозрачнее бульон будет, между прочим. Да, потом еще ведь в первый бульон выделяются так называемые гормоны стресса, которые вырабатываются у птицы перед убоем. То есть это тоже не очень полезно для организма, да? Поэтому лучше готовить, конечно, птицу уже бульон на втором бульоне. Всеволод, многие магазины предлагают своим покупателям уже готовых куриц-гриль. Вот в этом случае нужно быть осторожным? Конечно, потому что мы не можем знать, каким образом эта курица-гриль была приготовлена, насколько тщательно прошла термообработку.
Поэтому вот с учетом того, что сейчас птицефабрики еще не перешли на новые технологии по обеззараживанию птицы, по ее кормлению с новыми добавками, конечно, лучше, наверное, может быть, отказаться от употребления этих кур-гриль, а готовить птицу самостоятельно. Когда вы будете сами уверены в том, что вы ее прокипятили хорошо, термически обработали, и что там нет патогенов 100%. Ну, получается, в данном случае цена никак не влияет на качество. Получается, Абсолютно. Что Я скажу эти даже бактерии. больше, что те два образца, которые прошли испытания, а они есть, да, вот там не было обнаружено никаких патогенов, и цена за эту продукцию была в 2 раза ниже той, где патогены были обнаружены. Поэтому цена никак не влияет на безопасность и качество мяса птицы сегодня. Скажите, пожалуйста, вот эти вот тревожные результаты по поводу проверки куриного мяса, они касаются куриных субпродуктов или это уже отдельное исследование должно быть? Конечно касается. Это и речь идет о любых полуфабрикатах. Это будь то голень, бедро, грудка или субпродукт. Сердечки, желудочки. Неважно, абсолютно, конечно. Ну что ж, мы будем ждать, когда будут вводиться вот эти новые добавки, и курица будет здоровой, и мы будем лишены вот этой опасности потенциальной получить бактерии, когда потребляем наши любимые продукты. Какие еще в ваших планах ближайшие расследования, исследования, что будете анализировать? Ну, у нас буквально через месяц мы будем отмечать 9 октября Всемирный день яйца. Это тоже близкая тема курицы. И вот сейчас мы как раз проводим исследование качества и безопасности куриных яиц от ведущих наших птицефабрик. У нас уже есть результат, но мы их озвучим чуть позже. Не будем сразу уж озвучивать все это вместе, да, вместе Ну, с и мы курицей. надеемся, что это произойдет и в нашей студии тоже. С удовольствием, приглашайте. Спасибо. Я напомню, что мы беседовали с председателем общественной организации потребителей и общественный контроль Всеволодом Вишневецким. Спасибо. Всего доброго.